Следующая страна моей путешествия – это Султанат Оман, столица Маскат. Из Абу-Даби до Маската можно доехать разными способами. Один из них – это автобус, самый бюджетный, но самый длительный. Самый быстрый – это самолет. И можно доехать на своем личном автомобиле, только на личном. На арендованном машине нельзя выехать из территории Арабских Эмиратов. Билет нам стоило примерно $25, и в тариф включен багаж 30 килограммов и 7 килограммов ручная кладь. Время езды примерно 12 часов. Утром я заказал машину Uber, подъехали, вот как вы видите, это автовокзал Абу-Даби. Отсюда мы будем ехать в Маскат.